это, как и многие другие вещи, это песня про собаку Тяпу, она довольно реалистичная, на самом деле все так оно и было, и двор такой, и дворничиха, и ассортимент собак в этом дворе. А вообще этой собаке посвящены многие любовные стихи, даже вот в первой линии я читал стихотворение про сучонку сонную, и так это все была все та же самая собака, а появилась она у нас так. Вот так, как рассказано в стихотворении, которое я хочу прочитать. В квартире благодать, щенка на рынке взяли, без паспорта не брать, написано в журнале. Кому советы впрок, а мы не привереды, живет у нас щенок без клубных привилегий. Не мысля про собак на рынок мы попали, а дальше было так, увидели, пропали. Щенки любых сортов, полканы и козявки, и все без паспортов, как вольные казаки. И был в ряду одном обрывок одеяла, клубок щенков на нем, а рядом мать стояла, что жизнь ее не мед, понять бы младенцу, и сукой понять наскучили владельцу. Купец был в меру крест, ушла торговля лихо, а сукин взгляд был трезв, она стояла тихо, как будто век жила одной духовной пищей, так сдержанно ждала своей фортуны нищей. И взяли мы щенка и рассудили просто, что здесь наверняка покроет благородство. Резвится пес, ведь он товарищ наш отныне, глистов мы изведем, облом уже отмыли, а честь не в клубе, честь и стать не в аттестате. И если хвостик есть, так это тоже кстати. И в том, что так сужу про Божие творение, не удаль нахожу, но удовлетворяю.